Хочу представить вашему вниманию вот такую интересную подушку «Здоровый сон». Подушка наполнена гречневой лузгой. Размер 60 на 40, код 11300. Давно себе хотела взять такую подушку, и вот наконец-то я ее себе заказала. Подушка «Здоровый сон». Подушка у нас размером 60 на 40, склад тканина бавовна, наповнювач 100% гречана лузга. Артикул 11300. Ця подушка подарує вам чудові та прекрасні сни. Написано склад, чохол, виготовлений з бавовни. Склад повністю складається з гречаної лузги. Ну і на що треба звернути увагу, коли використовуєш цю подушку. Вот, кому нужно, смотрите. Итак, подушка. Конечно, у нас там в каталоге она была голубого цвета, но какая нам разница, да? Пришла вот такого коричневого цвета. Действительно, полностью она из лузги. Сейчас, если я вам тут открою, здесь у нас липучка. Одной рукой неудобно. И, как видите, просто лузга с гречки. Многие девочки, кстати, в группе нашей Фаберлик пишут, что вот эту вот липучку лучше сразу или молнию ставить, или что-то такое покрепче, потому что она со временем потом все-таки потеряет свое вот это липучее свойство. Вот такая шикарная подушка. Ну, она, кстати, она шуршит так. Но это, наверное, нужно будет привыкнуть, когда спать на ней. Она невысокая. Она будет подстраиваться под вашу голову. И останется, вот если голова ваша здесь будет, да, вот вмятина здесь так вот и остается. То есть она не как в обычных подушках выравнивается. Вот вмятинка так и остается. Что еще интересно, к этой подушке представлена сразу и наволочка. Еще и такая интересная. Париж. Вот такая наволочка, тоже размером 60 на 40. Поэтому по отзывам девочек, которые в восторге от этой подушки, я ее себе купила. Я попробую на ней спать. И если она мне подойдет, если она будет такая же, как из рассказов, я, конечно же, приобрету такие подушки всем членам своей семьи. Такую подушку можно заказать, позвонив мне по телефону, по вайберу, или же написав просто в сообщениях.